Еще недавно казалось, вот он, вектор будущего, электромобили стали новой реальностью. А за рулем этого тренда оказался сам Илон Маск. Его Тесла навсегда изменила автомобильный рынок, подарив миру образ машины, которая едет быстро, выглядит стильно и вообще не нуждается в капле топлива. Казалось, все решено. Двигатели внутреннего сгорания уходят в прошлое, а электрокары представляют собой финальную версию эволюции транспорта. Но вот неожиданность. На горизонте появляется компания, о которой большинство слышало лишь мельком. Шведы. Небольшая команда инженеров. Koenigsegg. И они бросают вызов самому Маску не в твитах, а на трассе. Koenigsegg вовсе не автогигант с миллиардными бюджетами и армией маркетологов. Это скорее научная лаборатория на колесах. Причем они выбрали иной маршрут, не тот, по которому двинулась Тесла. Пока Маск делал ставку исключительно на аккумуляторы и полный отказ от топлива, шведы задали себе иной вопрос. А что, если попытаться объединить лучшее из двух миров? Электрическую тягу, да, безусловно. Но энергию при этом получать не только из батарей. Их гиперкары используют новаторские схемы, отличающиеся рекордной эффективностью и минимальным весом. А главное, их можно дозаправить за минуты, а не за часы. Сейчас мир подошел к развилке. Один путь представлен классической идеей. Это полностью электрические автомобили с массивными аккумуляторами и продолжительной зарядкой. Второй путь — это гибридные сверхэффективные решения, не завязанные исключительно на электросети. И вот здесь возникает парадокс. Илон Маск, человек, который некогда задал правила игры, вполне может оказаться в роли догоняющего. Его философия абсолютного отказа от топлива внезапно перестает казаться универсальной. А между тем небольшая компания из Швеции начинает диктовать условия будущего. В этом будущем технический прогресс уже не воспринимается как просто модная идея. Это постоянный поиск баланса между эффективностью и реальностью. Апрель 2025-го. Koenigsegg выходит на сцену с анонсом, который сразу заставил замолчать даже самых прожженных скептиков. Новое поколение электромоторов скрыто за патентами и завесой секретности, но даже той информации, что уже доступно, достаточно, чтобы понять, границы снова сместились. И сдвинула их не транснациональная корпорация, а та самая шведская команда инноваторов. Центральный герой этого технологического переворота — электродвигатель с интригующим названием Dark Matter. Его масса составляет всего 86 фунтов, что меньше веса обычного колеса от пикапа. И теперь внимание. 800 лошадиных сил, крутящий момент в 1250 ньютон-футов, максимальные обороты 8500. Все это заключено в устройстве по размерам лишь немного превосходящем обеденную тарелку. Диаметр составляет 15 дюймов, а толщина чуть более 5. Главное чудо здесь заключается не только в мощности. Настоящее достижение в том, как именно она реализована. Секрет кроется в гибридной архитектуре. Внутри Dark Matter сочетаются два потока — осевой и радиальный. Преобладающим остается осевой, и именно он позволяет добиться максимального крутящего момента при минимальном объеме. Обычно такая производительность требует увеличения веса или обилия сложных механических решений. Но Koenigsegg выбрали иную стратегию. Это путь упрощения, интеллектуального, технологичного, бескомпромиссного. Здесь каждая унция массы и каждый дюйм пространства работают на результат. Загляни внутрь, и ты не увидишь привычного металла. Корпус, ротор, статор — все выполнено из углеродного волокна. Никаких тяжелых сердечников и массивных железных деталей. Только композитные материалы. Легкие, жесткие, способные выдерживать экстремальные нагрузки. Это уже не просто мотор, а инженерная скульптура. Теплопроводность снижена, динамика практически моментальна, потери сведены к минимуму. И это еще не предел. Dark Matter получает питание от шестифазной системы. По сути, это два трехфазных двигателя, объединенные в одном корпусе с фазовым сдвигом в 30 градусов. Каков результат? Передача крутящего момента становится плавной, пульсации снижаются, тепловые потери уменьшаются. А главное, значительно меньше энергии уходит впустую. Эффективность достигает предела, и все это реализовано в моторе, который можно уложить в багажник. Когда-то мощность автомобиля определялась по реву двигателя. Сегодня ее измеряют точностью и управляемостью. Dark Matter почти не издает звуков, но тишина не означает слабость. Она говорит лишь о том, что все в этой системе подчинено логике будущего. Здесь важны не размах и показной грохот, а точность и эффективность. В мире, где на счету каждая секунда и каждая капля энергии, такой мотор становится инженерным ответом на вызовы эпохи. Koenigsegg вновь сделали то, что считалось невозможным. И теперь вопрос уже не в том, догонит ли их Илон Маск. Вопрос в другом. Какую траекторию теперь выберет сам прогресс?
В 2020-м Koenigsegg представил геймера, и в тот момент показалось, что автомобильная эволюция не просто свернула в сторону, она будто ушла в параллельную вселенную. Причем дело было не только в характеристиках, а в дерзости самой идеи. Это гибрид, в котором 3 электромотора работают вместе с трехцилиндровым бензиновым двигателем. Причем это вовсе не какой-то там простой мотор, а настоящий инженерный хулиган, получивший имя TFG. Tiny Friendly Giant означает «маленький дружелюбный гигант». На первый взгляд звучит как шутка, но только до тех пор, пока не узнаешь, что этот мотор весом всего 155 фунтов выдает 600 лошадиных сил при 7500 оборотов. И да, это не фантазия, а реальность. А теперь главный фокус. В этом двигателе отсутствует распределительный вал. Совсем. Вместо привычной механики используется система Free Valve. Каждый клапан управляется отдельно с помощью электропневматических приводов. Это значит, что мотор сам определяет, когда ему дышать и каким образом. Хотите спортивную езду с полным драйвом? Без проблем. Нужен спокойный и экономичный режим? Пожалуйста. Это как актер, способный сыграть трагедию, комедию и даже немое кино. И все это без смены сцены. Главный секрет в том, что TFG может переключаться между двухтактным и четырехтактным режимами прямо во время движения. Представьте себе, двигатель словно осознает, что сейчас нужно ускориться, как реактивный катер, а в следующую секунду стать тихим, как дизель на холостом ходу. Все это становится возможным благодаря предельно точному электронному управлению, без каких-либо механических ограничений. В результате экономия топлива достигает 15 или даже 20%, а выбросы при холодном запуске снижаются на 60%. К этому добавим еще и 2 турбины, которые не работают одновременно, а подключаются в зависимости от нагрузки. При небольшой тяге включается одна, а при резком нажатии на педаль подключается вторая. Это решение устраняет провалы в отклике и одновременно создает бешеный поток воздуха в цилиндры. Даже без турбин двигатель выдает 300 лошадиных сил, и это при объеме всего в полгаллона. А теперь штрих для настоящих ценителей. TFG не нуждается в дросселе. Количество воздуха регулируется самими клапанами с такой точностью, словно каждый вдох мотора откалиброван ювелиром. Представьте скрипача, который управляет звуком не через смычок, а напрямую воздействует на каждую струну. Именно так действует этот двигатель. И, наконец, универсальность. TFG способен работать на бензине, на метаноле, а также на этаноле второго поколения. Если заправить его так называемым зеленым этанолом, он становится углеродно-нейтральным. На уровне электромобиля, получающего заряд от энергии ветра или солнца, то есть перед нами машина с двигателем внутреннего сгорания, но без чувства вины перед планетой. Koenigsegg создали не просто мотор. Они предложили ответ на вопрос о том, каким может быть двигатель 21 века, если избавиться от шума, пафоса и оставить только ум, точность и гибкость. TFG не гремит, не кричит, не хвастается цифрами. Он просто работает и делает это так, что у всей автомобильной индустрии отпадает дар речи. Пока Koenigsegg разрушал границы возможного, Tesla шла своим путем. Этот путь был не менее революционным, но гораздо более аккуратным. В 2021 на сцену выехала Model S Plaid. 3 электромотора, почти 2500 фунтов тяги, разгон до 60 миль в час за 1,99 секунды. Машина не ехала, она исчезала. И делала это в абсолютной тишине, без драмы, без надрыва. Только холодная мощь и вера в код. Затем наступил 2023. Koenigsegg ответил не обновлением, а настоящим залпом. Вместо умного трехцилиндрового TFG появился огромный и горячий двигатель V8. Вместо стерильной капсулы появился огнедышащий артефакт с 2300 лошадиных сил. Вместо алгоритмов пришла агрессия, вместо прогнозируемости — вызов. Все эти черты воплотились в новом монстре под названием Gemera HV8. Он словно шепчет Tesla: мы не батарейка, мы шторм. Если Plaid можно представить как идеальную капсулу будущего, аккуратную и продуманную, то Gemera HV8 выглядит как личный шаттл инженера, влюбленного в хаос. Он громкий, механический, с ухмылкой на выхлопе. В этот момент становится ясно: дело не в автомобилях, дело в философии. Tesla создает чудо для всех. Простое, предсказуемое, поддающееся масштабированию. А Koenigsegg выпускает техническую одержимость, не предназначенную для массового производства. Она яростная, бескомпромиссная и существует вне серийности. Tesla отказывается от коробки передач, делает ставку на минимализм и программное обеспечение. Koenigsegg предлагает трансмиссию Lightspeed Tourbillon. Это не метафора, а инженерный факт. Здесь турбион не в часах, а в самой быстрой автоматической коробке передач на планете. И дело не только в скорости. Главное — принцип. Даже сложное может быть прекрасным. Model S Plaid продолжает собирать рекорды. Нюрбургринг, эффективность, обновление автопилота — все предельно выверено, все по плану. Но Gemera побеждает в другом измерении. Там, где нет секундомеров. В воображении. Это не просто машина. Это скульптура, способная двигаться. Она не едет, а будто дышит. Один автомобиль создает идеальное завтра.
Второй возвращает в это завтра азарт и запах горящего алюминия. Но самый отчетливый контраст между Tesla и Koenigsegg проявляется вовсе не в моторах, а в цене. Model S Plaid представляет собой сверхкар для тех, кто уже успел заработать и теперь стремится к скорости без жертв. Это выбор тех, кто хочет зеленое завтра, но не готов отказаться от климат-контроля, автопилота и поездок в школу. По сути, это Ferrari для стартапера. Гаджет на колесах, который способен разрывать трек, а затем спокойно занять место у офисного паркинга. А вот Gemera представляет собой нечто иное. Здесь важна не комфортность. Здесь имеет значение амбиция. Машина, цена которой в 20 раз выше, не предлагает компромиссов и не должна их предлагать. Это инженерная опера. Барочная симфония, построенная на бензине. Вместе с ней покупатель получает не только двигатель V8 и электромотор. Задает себе вопрос, зачем мне все это? Потому что Gemera создавалась не для всех и даже не для многих. Это выбор, который необходимо уметь объяснить. И прежде всего, себе самому. Тем не менее, в этой битве нет проигравших. Tesla и Koenigsegg не являются врагами. Они оба служат знаками времени. Первый проектирует будущее, которым смогут пользоваться миллионы. Второй проверяет, осталось ли у человечества нечто напоминающее крылья. Tesla предлагает путь. Он надежен, системен, подходит для широкого круга пользователей. Koenigsegg представляет вызов. Он индивидуален, дерзок, почти театрален. Один дает ответ на вопрос о том, как жить дальше, другой задает встречный, а не забыли ли мы, как мечтать по-настоящему. В современном мире, где автомобили становятся все тише, а технологии все более умными, особенно важно, что кто-то до сих пор хранит память о том, как звучит настоящая инженерия. Пока на витринах сверкает витрина зеленой трансформации, за кулисами идет тяжелая, грязная добыча. Литий, ради которого в засушливых районах сжигаются миллионы галлонов воды. Кобальт, добытый руками детей в шахтах Конго. Никель, перерабатываемый методами, от которых у экологов встают волосы дыбом. Все это фундамент, на котором построен электромиф. Мы обменяли облако выхлопа на облако геополитики. Вместо углерода пришла зависимость от цепочек поставок. Вместо бензобака появился блок батарей, за который кто-то уже заплатил своей водой, своей землей, своим будущим. И все это ради иллюзии чистоты. Tesla — это не просто производитель. Это инфраструктура. Это переговоры на уровне правительств. Это участие в новой литиевой ОПЕК, где не качают нефть, а выжимают ресурсы из южноамериканских солончаков. Аргентина, Боливия, Чили. Больше 60% мировых запасов лития сосредоточено именно там. Но эта карта не лежит на столе. Она спрятана в договорах и кулуарных сделках, в которых решается, кто добудет, кто переработает и кому достанутся остатки. И вот в эту безупречно настроенную машину влетает песчинка. Koenigsegg маленький, независимый, неудобный, без лития, без китайской поддержки, без зависимости от глобальных логистических артерий. Он показывает, что возможно иное, что мощность не требует батареи, что устойчивость не требует подчинения, что свобода все еще достижима. Стоит задаться вопросом, почему почти одновременно правительства разных стран выбрали один и тот же 2035 год как дату смерти двигателя внутреннего сгорания. Это научное обоснование. Или консенсус, рожденный в кабинетах, где бюджеты составляются фондами, у которых есть интересы и есть акции. Koenigsegg должен доказывать, что его синтетическое топливо действительно экологично. Корпорациям же достаточно красиво оформленного отчета, скрепленного печатью бюрократов от экологии. Кто именно решает, что считать зеленым, а что нет? Ученые? Или те, кто давно превратился из участников в арбитров? Теперь становится ясно, это не просто спор о технологиях. Это схватка за модель мира. Один путь предлагает централизованное управление с полным контролем над ресурсами и поведением. Второй путь опасен, нестабилен, но по-настоящему свободен. Один предлагает удобство и уверенность. Другой задает вопрос: уверен ли ты, что за удобством не прячется зависимость? С 2025 по 2030 мы с вами станем свидетелями не просто конкуренции брендов. Перед нами развернется столкновение двух мифов. Один утверждает, что прогресс — это инженерный гений, выжимающий максимум из металла. Второй убежден, что будущее живет в тишине алгоритма и автономного комфорта. Tesla уже давно перестала быть просто компанией. Это целая система. Миллионы автомобилей, миллионы миль, пройденных автопилотом, зарядные станции, программные обновления, постоянные апдейты. Она превращает скорость в цифровой параметр, а ускорение в услугу. У нее в планах новый роудстер, возможно, способный разгоняться до 60 миль в час за 1,1 секунды. Это уже не спорт, это технологическое шоу. Электричество, превращенное в спектакль. Koenigsegg — это совершенно иная вселенная. Это машины, у которых нет срока годности. Они не стареют, они превращаются в легенду. Gemera HV8 уже доказал, даже при использовании бензина можно быть экологичным. Главное, чтобы под капотом работал не компромисс, а замысел. И если однажды Koenigsegg
Koenigsegg представит миру электрический гиперкар, то он не станет повтором. Он станет параллельной эволюцией, где соединяются легкость, трансформируемость и инженерная поэзия. Tesla строит будущее, открытое для всех. Это скорость, доступная в кредит. Это автопилот, который знает маршрут без водителя. Это интерфейс, связанный с домом, с облаком, с зарядной сетью. Это интеллект, облеченный в кузов. Koenigsegg предлагает нечто иное. Его машины требуют не только финансов. Они требуют участия, уважения, понимания. Там, где Tesla воплощает искусственный интеллект, Koenigsegg напоминает о ручном инструменте. Там, где одна компания создает беспилотник, другая предлагает реактивный самолет с управлением в руках. Это не борьба, это полифония. Как соотношение смартфона и механических часов. Один нужен каждому. Второй нужен тем, кто умеет услышать музыку в движении шестеренок. До 2030 года Tesla будет расширять границы возможного. Массово, системно, через беспроводные обновления. А Koenigsegg все это время будет напоминать, у скорости все еще есть душа. Она вибрирует, она шумит, она требует усилия и вдохновляет не рынок, а воображение. Кого выберет история? Вопрос пока открыт. Возможно, Koenigsegg останется как Stradivarius, вершина ручного мастерства. А Tesla станет как Ford, стандарт индустрии. Но обе компании уже доказали, что инновации бывают не только разными, но и несовместимыми. И это прекрасно, потому что именно на контрастах рождаются настоящие идеи. Хотите следить за этими идеями? Подписывайтесь на мой канал и ставьте лайки.